Здравствуйте. Вы откуда? Мы с, с России. А я из Украины. Прикольно вам. Да. Как у вас дела? Да, вы знаете, как на войне. Старых пенсионеров заставляют работать очень много. Знаете, да вы, ладно. Да у нас военные положения, вы знаете, никто никуда не выпускает. Всех жестко. Вы знаете, у нас пенсионер, вот, например, у меня. Э, Правда, сутки работаешь, трое суток дома. Ну, немножко платят, значит, на стадион. Это я недалеко от районного города живу, районный город Топенкевич. И нас на стадионе заставляют разгружать машины. А другая бригада пенсионеров загружает, понимаете, и на стадионе как пчел. Машины проезжают, эти фуры, знаете, за границы, заграничные номера, вот это все, Я я не понимаю. И все ящики темные и темные. Тут загружаешь, там загружаешь. А вот эти, а чем то, я черт его знает. И вот это руководят военные. И знаете, большинство военных с, этими, с пистолетами. И дело в том, что у нас, вы знаете, тоже как-то, все сейчас после, вы слышали, вот тоже тяжело в Украине, после 24 февраля 22 года, вы слышали, что в районных центрах всем, кто хочет, раздавали автоматы Калашников. Ну, слышали, а да. Да, что телевидение вас показывал. Я думал, что скроет этот вопрос. Нет, высветили на весь мир. И вы знаете, я взял в автомат Калашника. Ну, правда, два рожка давали, больше не. И, а у меня жена есть, знаете, моложе. И знаете, я коровы держу. Ну, вот это. И, и быка. Но она, значит, молоко, знаете, между соседнюю деревню относит она. Ну, как бы заработать на кусочек хлеба, знаете, сельская жизнь. Все-таки кто в городе живет, я даже иногда завидую. А я в деревне плохо. Ну, и жена вот это молоко относила. Ну, через деревню. А, оттуда возвращалась тоже автоматы. Ты да, увидела, тут стояли, знаете, а то. Они же как, они же в районный центре. На они машину открыли приходи себе берешь но только рожки по два по два рожка автомат без вопроса и вы знаете я когда увидел, вот жена вечером приходит тоже с автоматом и я с того времени уже не сплю стараюсь позже заснуть чем она а вы, а вы вообще на, на на чьей стороне на России или Украине? нет я сейчас на стороне Украины я живу в Украине а вы где а вы а в Украины. Что? Ну, вам бы не хотелось, чтобы война закончилась, чтобы у нас ну, как-то. Мир у нас туда. Да, мир. Хотелось, а что надо сделать? Как вы считаете? А, мы сами не знаем, что. Не, не видите. знаете, да, да. А вот, а вот вы, вы, вы как, как Ну, чтобы мир зак... А кто виноват, кстати, я никак не могу разобраться. А вот мне тоже интересно, кто виноват. Давайте. Выроски, кто Что? виноват? Что? Вот мы с России. Кто а виноват? Вот мы с Россией. А вот давайте мы как бы оставим, в прошлое пойдем, хорошо? А вот как вы думаете, когда Наполеон напал на Россию, кто виноват? был, Россия или Наполеон? Ну, Наполеон он тоже, напал на Россию. И я тоже так само думаю. А вот когда Гитлер 22 июня 1941 года напал на Россию... Что? Ну, по-любому Гитлер был виноват. И я, да. вот видите, тоже вот знаю, что. Потому что у него был геноцид, он, во, он истреблял. Во, во, во. Слушайте, слушайте. И сейчас Украина делает, да, то подождите, то же самое, истребляет ну, ну, русский. Да, народ. да подождите, ну что, давайте в прошлом еще. Мы сейчас угу. выйдем с прошлом. Слушайте, а вот скажите, а вот когда 1 сентября 1939 -го, 39 -го года Гитлер напал на Польшу, кто виноват был? Не знаю, это не родилась. А в 41-м вы родились, да? Ох, старая. В <laughs> 41-м не родилась, но знаю историю. А, знаете, а, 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 знаю. а, 1 сентября 39 -го года, когда Гитлер напал знаю. на Польшу, это вы не знаете, да? Вот не да. знаю. Вот то, что с Россией связано, знаю историю. А вот ну, то, хорошо, что с, Польши, с, Россией. Ну, знаю. с Россией, так, кстати, что тогда была Россия? А не РФСР И... была? Э, да, ну, может быть. Что может быть? Ну, я не знаю. Слушайте, а вот, ну, поскольку вы сказали, что вы э, с Россией, ну, с РФСР знакомы, тогда я вас спрошу, а кто виноват 17 сентября, когда Сталин напал на Польшу? Кто виноват? Польша либо Сталин? А почему? а почему Сталин напал на Польшу? Так я вас спрашиваю, я откуда знаю, почему он напал? Он напал 17... Вот и все. Такие... Все. І телефон пішов. Ну, хоч і так, і поза, Бідать розбився, інтернет, у тютю, шанов. От і все, фінітелі комедії по телефону. От як пішло. ну, Я думаю, що це розбився телефон. От розбився. Вже якась є, вже якась копійка, то мінус їм по бюджету. як я їх не набіжу.